Ребята, всем привет! Вы на канале Бабурочка Нитка. Сегодня будут пранки. Пока что извините за все переговоры. для пранка летающая киска с вкусняшкой. Дайте это вкусняшка хлебсок. Ребята, мы берем кушечку. Кс -кс. Привет. Ловим хлебчик без кс. Привет. Я знаю, как Но... Вы не поймете я не знаю, что она сейчас сделает. Пссс Прыгнув? Че Не малость. Боюсь, Мне кажется, она настолько близко. Валит. Уж Привет, Малыш. Малыш, да? Буря. <ф> ну, Да ну, она чуть не царапнула. <с cor Igna> ну, хотя бы впоралась. Умничка. Ну, бо я так высочененько дорвала. Умничка, хай кушаю. А следующий пранк это будет ребята, Вы, наводайте то с едой. Ну, я уже на этот раз буду немножко посложнее. Такой пранк. Ладно, я бы купила все приготовлю. Пранк Назва. Лита, невидима вкусняшка. Короче, навидимо. Ребята, я рада купила. И мы кидаем хлеб в какую-то прозрачную емкость. Ну, чей вкусня? В эпи, это хлеб вкуснявка. Хлеб вкуснявка. Хлеб Хлеб Давайте хлеба хлеб ты как? Как сделаешь? Э, малышка. Есть хлеб. Кс -кс -кс. Кс -кс. Я да, не понял. Есть хлебушек. хлеб. Кс -кс. Ребята, скажите. Багира, достанется и хлебушек. Пожалуйста. Шли. Ты что, мой хлебушек? Я знаю, как вы на тебя Малыш. Кого? Довись, как вы не боишься. Баир! Да достань! Баира! Я сказала, достань. Ладно, ребят. Ребят, я не успела включить камеру. И Багира ее, но она зато впоролась. Умничка. Ребят, ну, что ей сказать. Молодец. А, вот мы Ребят, я просто уже не знаю. Пран на пранках это уже все будет. Ну, на пранках все. а я тоже расскажу, как можно пранковать своих котиков. Ребят. Я багірую дуже часто принкую, буває оце їй берусь, беру якусь втучку, це строю щось там високу, і вожу туди вкуснявку. І вона бере і кушає ту вкуснявку. Нормальні костика. Ну, якщо вона достає, тоді я її там і, ну, ребят, можна високо там вже. Може... Хай кось попитається якось достатися, пригну там. Один раз я поставила его высоко, и Багира упала. Запрыгала, прыгала, прыгала и упала на стельку просто. Но я ей дала вкусняшку, ну было... Тжёстко было. Ребят, Багира, она такая киска породистая. Был на ей пять цветов, кольорив, на красе. Она очень красивая. Ребята, а за то время вы заметили, как она распушилась? Дивите. Фильм, ты моя. Бирочка милочка ты наша. Кс, кс, кс. Ребята, поставьте лайк мне, пожаля. Ребята, мне лайк. У нас вопросил. Муркотеть, что это? Баир, ты когось купалась в этой Понял. Ну, на мой канал подписывайтесь А вы подписаны ставите ребята Подпишитесь давайте рано захочу звони болокоть пятый Ну кто можно поставить лайк Тимур дошки Скажите мне Ребят давайте сегодня Як фото видео наберете хотя бы десь 5, 6-4 лайков, то я выпущу другую часть. Ну, потому для нашего канала, начинающего, это нормально. Но столько лайков. Ребята, да, надо ну напоставьте ну, ей лайк. Плють, да, да путь, а то видео не будет никогда. Плють. Видишь, они уже поставили, да? А так і колоче моя лядка, ребята, багіра, вона дуже, дуже хороша кіска. Вона завжди следить за тобою, за собою, умивається оце, плащиться. І грається з другими котами. на засіді входить їсти. Ну бо я. Я їм все одно даю ну вона там. Ну, і, і там просто що якийсь кіт є, він її проганяє а там їй колись давали кушать просто. Ордені. Раз, ну тепер вона тут не ходить. Дивіться, на сонечка вийшла. Мілочка наша. Просто а Зирочка. Да? Ну, поддавите, ребятка. Ну, это мило у мордашку. Как она мурчит? Послушайте. И хорошо. Она рада. Ребята, всем пока. Я уже с... Спать я хочу, а ты вас не будешь спать, как Ребята, Ребят, ну, бы я рассказала. Всем пока, до новых встреч.